Собственно, с плача на девушке мы с вами и начинаем. И вы все мои привет, с вами я Пиксель. И сегодня мы с вами поиграем в такую игрушку, как 911 Добыча. Да, я знаю, что есть также еще первая часть, она называется 911 Каннибал. Но мне почему-то показалось, что Добыча куда лучше и интереснее проходится, чем Каннибал. Потому что Каннибал, он слишком похож на метель, а тут хотя бы ну чем-то отличается. Что ж, у нас с вами Думаю, тут замешана черная мафия. греческий густой. Ё-моё, опять реклама. Обсуждали с соседом Собственно говоря. Мимо проходил черный мужчина, и он подозрительно и злобно зыркнул на вас. Так, name Джакоб. Я ни хрена не понимаю по Я не могу найти свою дочь. американским, короче. Ну, короче, уже начинаем. Меня этот магнитофон перебивает. Так, я знал, что надо было взломку скачивать, чтобы рекламы не было. О. Хотел сбежать от дядюшки Фрэнка. По снегу, оставляя за собой следы. Пойдем домой. Понятно, почему у меня слетела запись. Но заперто. Я уже вижу лом. Не дотянуться до лома. Вот до тебя могу дотянуться до кочерга. И лом. Опа. И мы на свободе. Если разобью окно, то может получится сбежать. Только это будет громко. Должно же быть в этом чертовом доме что-то, чем я смогу открыть окно без лишнего шума. Не знаю. Собственно говоря, давайте пока что посмотрим. Что у нас здесь как есть. Кстати, у меня кочерга все еще лежит, который надо бы поставить. Я не поняла, кочергу что, нельзя обратно поставить? О, во. Вот так вот лучше. Собственно говоря. А была не была. Давайте мы кочергой как раз стекло сломаем. Почему бы и нет? Чёртово стекло! Как же больно! Да. Я так понимаю, это плохая концовка. Не могу. Откуда столько крови? Какая кровь? Я ничего не вижу. Хватит спать, давай вставать. Глупый мальчишка. Ну ничего. Твое тело еще послужит. Ах ты ж. Кстати, время игры 1 час 59 минут. Ой, 1 час, 1 минута 59 секунд. Собственно, мы с вами начинаем по новой. Мы так и не досмотрели эту касцену до конца. Поэтому смотрим. Хотел сбежать от дядюшки Фрэнка. По снегу, оставляя за собой следы. Пойдем домой. Дядюшка Фрэнк, вот что ты, вот. О, кстати, он на том же месте, прикол. Так. Дай мне лом, сука. Лом дайте. Все, мы можем вылезти Если наконец. разобью окно, то может получится сбежать. Только это будет громко. Это Должно будет же быть в слишком этом чёртовом доме шумно. что-то, чем я смогу открыть окно без лишнего шума. О, ключик. Сразу закрываем все.
15 секунд. Черт. Нужно срочно возвращать. Только бы не заметил, что я выходила. Только бы не заметил. Вы сейчас не представляете, насколько сильно у меня сейчас сжалось очко. На Grand Mobile ты можешь стать кем угодно. А что насчет этого? Вот он пришел. Красавец, здорово. Ну-ка, если я открою клетку. Ты чё, умный? Хм. И куда же мне это ехать? Сюда. Да, сюда. Так, нет, не сюда. Серьезно, сюда? Окей, давайте посмотрим, что у нас вообще тут есть. О, погодите. Если я не ошибаюсь, то как раз через эту дверь мы сбегаем на улицу. Ну, в первой части, так скажем. О, батарейка. Точнее, резистор. Это мне надо. Пока что сейчас посмотрим. Тут надо вроде бы что-то искать на кухне. Точнее, нам нужно собрать стеклорез. Только попробуй. Я ничего не взял. Серьезно? Пойдешь ко мне сейчас, нет? Мне скучно, я голодный. Иди сюда. Раз он сказал, вроде все на месте, можно идти обратно туда. Куда этот резистор пихать? Неизвестно. Кстати, вот тут что-то еще есть. А, можно, кстати, сразу в суп. Осторожно обходим. Сразу в суп положили. Что дальше? О. Так, тут вроде бы ничего нету. Тут тоже сразу все закрываем, чтобы этот чертила нас не спалил. Тоже ничего. До уточек еще далеко. О, батарейка. Так. Чуть на уточек не нарвал. О! Вот сюда вроде бы надо, да? Тут нужен... Так, резистор раз. Батарейка нужна сюда. Мне нужен еще один резистор. И отвертка. Идем искать. Идем искать. Какая же хорошая на улице погодка. Да ё. Честно, вы черти, нет? Вот, собственно говоря, и отвертка. Отвертка звездочка. О, сюда пойдешь? Нет. Видимо, нам нужно идти к этому кубу. Ладно, возьму планшет получше, поудобнее.
А то будет неудобно так проходить и убегать от него. Простите, если звук будет пропадать. А. Понял. Погоди, а куда батарейку ставить? Видимо, сюда. Когда второй транзистор или этот резистор найду. Так, кстати, а где... О, он может быть здесь, точно. Забыл. Тут ничего. Треугольные яйца. Смешно. Значит, он тут должен быть. Ладно. Извиняюсь за этот. У меня просто планшет из рук упал. Так. И где этот транзистор и резистор вообще может находиться? Второй. Пойдем-ка мы осмотрим что-нибудь еще вот здесь. Тут ничего нету. Тут кроме сыра ничего не было. Точно? О, блин. Я думаю, отсюда можно что-то спереть. Здесь тоже нужны винты. А, нет, это для первой части. Мы должны отсюда сбегать. Так, но тут, по крайней мере, я ничего такого не видеть. По крайней мере, у себя точно. На втором же этаже что-то может быть, нет? Ты меня, если услышишь, я тебя прибью. Ну и... А. Молодец, догадливый. Отвертка здесь есть? Ладно, пойдемте отсюда. Она может быть и у него там. Черт! У тебя есть тут что-нибудь? Отвертка. Все, давай пока, дружище. Господи. Давай пока, дружище. Нам туда. Там должен быть транзистор второй. Этот резистор. Снимаем панельку. Спасибо, до свидания. Это самая привлекательная часть девушки. Ты, мама меня туда постоянно шлепала. Это часть тела. Моя девушка наносит туда косметику. Господи, что? Бежать. Нет, не я. Ротан, честно говоря, ой. Вроде бы успели. О, Господи. Уйди отсюда, свинтус. Ну вот прям не метель. Ну вот прям не метель. Зашибись, прям не метель. Так, и что это у нас? Спецключ. От чего это спецключ? Спецключ, спецключ. От чего этот спецключ?
Заперто. Заперто. А, вот и, кстати, второй транзистор. Резистор, точнее. Сейчас, простите. Спасибо, если вы сказали «будь здоров». Если нет, ну ладно. Все равно спасибо. Кстати, спасибо, что вы уже у меня отключили электричество на 2 дня. И вы буквально... Да ё-моё, с этим насморком, блин. Сюда. Поехали. Нам нужно сделать так, чтобы они были ровно. Надо понять, как она меняет. Это так меняет, это так меняет. Вот так, так. Господи. Я не тупой. Я не тупой. Пожалуйста. Я не тупой. Я не тупой. Пожалуйста, скажите, что я не тупой. Я вас умоляю прям. Вот какой, да, он придумал эту загадку. Опа, опа. Ну-ка, даем. Вот опять осталось 2, и их нельзя включить. Да как? Ой, вы видели? Остается 1. Ее никак нельзя нажать. Ладно, ребят, я вернусь тогда, когда я разгадаю эту чертову загадку. Ура, мы наконец-то взять этот ключ. И что этот ключ делать? Вопрос. У меня есть 2 ключа. Что эти ключи для меня значат? Что они мне делают? Что-то здесь? Или нам опять в подвал идти надо? Да ладно, нам опять в подвал идти надо. Прикол. Так, спецключ. ВД. Прикол. Отмычка. Да ладно. Тут что-то есть для меня. Бесполезные чертежи. Кажется, ребята, с вами я сейчас пройду. Остается найти ручку. Вопрос, где нам взять ручку? Может, она где-то тут есть? Я не знаю. Можно мне еще что-нибудь сюда? Нет? Где найти ручку?
О! Фига себе. Там еще какой-то подвал есть. Ну-ка, погоди. Все работает. Так. Тут что-то есть, нет? Нет, тут ничего нет. О, господи, чуть на это не напоролся. Наверх, наверх, наверх. Да долбаная реклама. Зачем ты так рано встал? Я не могу оторваться от игры. Эта игра Могу стричь ручку. Ладно, ребят, я сейчас посмотрю рекламу для подсказки, просто я уже не понимаю, откуда ее. Хотя, погодите, стойте. Я знаю, откуда можно взять. Осторожно обходим злых уточек. Теперь мне нужен чаповник. Ну или чапулах. Да, вот где его взять. Офигенно. Вкусно. Я бы такое на завтрак ел. Вот мне бы вопрос. Мне бы найти сейчас штучка, которая делает чапалах. Ну, короче, этот. Я забыл, как его зовут. Ну, как называется эта хрень. Если вспомните, как называется, напишите в комментах позже. Я просто забыл. Петь ничего. Где может быть? Где может быть? Где этот ковшик? Да, пока я не вспомню, я буду называть его ковшик. Почему я не могу свинтить, например, с другого? Я прям знаю, что надо с ковшика свинтить, потому что у меня такой же ковшик, как здесь, дома находится. И там прям ручка такая деревянная есть. То есть, по-вашему, чаповник где-то здесь, да? Не, он пойдет жрать только тогда. Ручка, она находится где-то здесь, в подвале, потому что я не знаю, где он еще может находиться. Сто пудов она где-то в подвале находится, я просто тупой. Это, кажется, патроны. Потому что наверху есть винтовка. Откуда я, думаете, знаю? Да потому что я увидел пиксель приклада от винтовки. Где мой чаповник? Слышь, Свинтус, где мой чаповник? Куда ты его дел? Чертилус, где мой чаповникус? Где он? Где он? Ладно, ребят, я, наверное, сейчас посмотрю рекламу, потому что я, честно, я не знаю, где он. Я же везде обсмотрел. В ванной еще, конечно, не смотрел, но он вряд ли тут будет. Хотя, зная этого маньячелу, он может туда положить. Да, извините, кстати, за голос. У меня просто голос немного осел. Приболел, так скажем. Он может быть у него там, наверху. Я просто наверху там ничего не посмотрел еще толком. Я толком взял. Я взял только ручку, ключ. Так, кстати, тут нету. Уточек. Черт. Где? Господи. Найдите.
ребят, смотрите, там у него винтовка. Не будем ему мешать. Уходим. Ладно, ребят, я посмотрю рекламу. Для вас ее не будет, но для меня я посмотрю 30-секундную рекламу, которая не пропускается. Друзья, я недавно приболел и пока валялся дома, понял, что пропустил много контента. Решил восстановить пробелы и начал смотреть сериал Wednesday. Но, как мы знаем, Netflix от нас ушли, и я задался вопросом в соцсетях, где сейчас смотреть то, чего нет на наших сервисах. И мои подписчики... Просто я вот как назло вот этот ящик посмотрел, но забыл, что там ручка от него лежит. Что ж, сейчас закрываем все, несем новую ручку. Он идет хавать. А заранее я забыл вам сказать, ну или я вам сказал, уже не помню. Все, стеклорез готов. Вот теперь как новенький. Почти. Опа. Все, и сейчас просто идти туда. По моему коварному плану и по прохождению игры можно понять. Мы ранее с вами... Да, ранее. Я просто сказал ранее. Я для француз. Так. Мы с вами ранее положили отравленный сыр ему в суп. Получается, он сейчас сдохнет. И нам никто не будет мешать. Я умный. О, вот он ты где. Давайте послушаем, не будем пропускать. Пусть жрет чертила. Ты скоро сдохнешь. Знаю, как это выглядит, но поверь, ничего такого я делать не собираюсь. Ага, конечно, украл ребенка. Хочу помочь. Чем? Верни меня обратно, у меня там еще сталкер не пройденный. Обжигает он, сжигает, и ему плевать. Кому? Плевать что и кого, и насколько больно. Огню типа? А я хочу потушить его, и все прекратится. Я потушу твой огонь, и... То есть ты меня убьешь просто. С тобой делали здесь настоящее добро, настоящее. Так говорил каждый маньяк перед судьей. Ну что, перед ребенком. Подставь другую щеку, чушь. Да, это тяжело. Но быть мужчиной значит поступать по-мужски и платить большую цену. Не надо платить большую цену, особенно если это что-то касается со мной. Мне пора наверх. А что, если... Мне не здоровится. А если мы сейчас с вами сломаем игру? Попался. Сломали игру. Этого не хотел. Совсем. Ты сам вынуждаешь меня. Мы с вами сломали 30 минут прохождения. Есть... О, стеклорез у меня остался, и этот... Черт! Ну, хотя бы стеклорез оставили. И, к сожалению, на хорошую концовку, мне кажется, мы с вами не пройдем, так как этот черт из-за бага. Ну, собственно, как я и думал, он встанет. Нет, мне он, кажется, не пойдет. Пойдемте проверим, он остался там. Тарелка чистая. Если он там остался, это все, это ГГ.
А, вот он нету. Все, фух. Он пропал. Маньяка нету. Винтовка. Так. Бейджик, я его, кстати, не заметил первый. Госпиталь СВ Мари. Гейнон, Миннесота. Имя Фрэнк Флауэрс. Должность уборщик. Прикольно. Ну что ж. Мы с вами убили маньяка. Теперь франшиза будет закончена. Кстати, я могу сбежать отсюда вот так? Нет, не могу. Что ж, берем с вами вот так. Так, приятель, подведи. Похоже, получается. Да. Ты хоть знаешь, как домой бежать, сейчас в лесу заблудишься. Офиги, какое-то толстое стекло прорезал. В этот раз у меня точно получится. Вы выбрались из дома. Время игры 28 минут 17 секунд. Самое долгое прохождение этой игры. Ну что ж. Итоги. Джейкоб выбрался из дома. Второй Джейкоб выжил. Третий Джейкоб отравил Фрэнка. Прикольно. Господи. Мне кажется, у меня половина всего времени заняла этот долбанный чертов кубик. Что ж, удачи мне это сейчас все смонтировать и выложить. Что ж, всем удачи, всем пока.